Основными целями при разработке дизайн-проекта этой квартиры было создание уютного летнего дома для семьи. Семья достаточно большая, также в доме бывает много гостей, поэтому в каждой комнате предусмотрены спальные места. В спальне и детских это полноценные кровати, а в гостевой, кинозале, кабинете и даже кухне это диваны с механизмом трансформации. В общем, в квартире 12 спальных мест. Преобладает классический стиль интерьера, представленный на направлении современная классика. Так как это летняя резиденция, а хозяева квартиры проживают далеко на севере, где даже в августе уже минусовая температура, некоторые комнаты сделаны с элементами морского стиля, а в других используются яркие тона в качестве акцента. В кинозале морскую тему передает настенная роспись, в которой изображено море, и настенные 3D-панели в виде волны. Также ощущение близости к морю в интерьере придают шторы цвета морской волны и декоративные подушки того же цвета. В спальне классический интерьер отлично дополняют декоративная штукатурка и портьера ярко-сиреневого цвета, которые являются цветовым акцентом в этом помещении.
Кухня, кабинет, коридор на первом и втором этажах выполнены в стиле современная классика. Преимущество в светло-бежевых, нейтральных и теплых тонах.